Они с детьми погнали матерей и яму рыть заставили, а сами они стояли, кучка дикарей, и хрипами смеялись голосами. У края бездны выстроили в ряд бессильных женщин, худеньких ребят. Пришел хмельной майор и медными глазами окинул обреченных. Мутный дождь гудел в листве соседних рощ, и на полях, одетых мглою, и тучи опустились над землей, друг друга с бешенством гоня. Нет, этого я не забуду дня, я не забуду никогда, вовеки. Я видел, плакали, как дети реки, и в ярости рыдала мать земля. Свое имя видел я глазами, как солнце скорбное, омытое слезами, сквозь тучу вышло на поля. Последний раз детей поцеловала, последний раз. Шумел осенний лес, казалось, что сейчас он обезумел. Гневно бушевала его листва, я слышал, мощный дуб свалился вдруг. Он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг, прижались к матерям, цепляясь за подолы. И выстрела раздался резкий звук, прервав проклятие, что вырвалось у женщины одной. Ребенок, мальчуган больной, головку спрятал в складках платья еще не старой женщины. Она смотрела ужаса полна, как не лишиться ей рассудка. Все понял, понял все, малютка. Спрячь, мамочка, меня, не надо умирать. Он плачет и как лист держать не может дрожи. Дитя, что и всего дороже. Нагнувшись, подняла двумя руками мать, прижала к сердцу, против дула прямо. Я, мама, жить хочу, не надо, мама, пусти меня, пусти, чего ты ждешь? И хочет вырваться из рук ребенок, и страшен плач, и голос тонок, и в сердце он вонзается, как нож. Не бойся, мальчик мой, сейчас вдохнешь ты вольно. Закрой глаза, но голову не прячь, чтобы у тебя живым не накопал палач. Терпи, сын, терпи, сейчас не будет больно. И он закрыл глаза, и заолела кровь по шее лентой красной, извиваясь. Две жизни на землю падают, сливаясь, две жизни и одна. Гром глянул, ветер свистнул в тучах, заплакала земля в тоске глухой. О, сколько слез горячих и горючих! Земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское, ты миллионы лет свела для нас. Но и стала ли ты хотя бы раз такой позор и варварство такое? Страна моя, враги тебе грозят, но выше подними великий правды знамя, омой его земли кровавыми слезами, и пусть его лучи пронзят, пусть уничтожат беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотают жадно, кровь наших матерей.